Всем хай! С вами Нерон. Сегодня я увидел на просторах Ютуба один классный мувик. Я заинтересовался, ведь у него были очень крутые звуки стрельбы и сами звуковые эффекты. Я нашел что-то подобное, но у того ютубера со звуками не было пары. То есть у него было видео, он просил из этого видео вырезать эти звуки и вставлять. Я решил помочь и сделал из видео в аудио. Его вы можете скачать по ссылке в описании. Всем пока. Наслаждайтесь.